поговорить на тему сбил русский самолет в территории Республики Турция. Это нарушение международного пространства. Турция — это нейтральная страна против битвы против игл. Может быть, Анкара хочет воевать в Сирию, но в настоящее время, когда я делаю это видео, она не воевает. Это значит, это военное преступление. Если страна нейтральна через войну, она ничего не может делать против этой войны. И это тоже значит, что Турция защищает игл в территории Турции. Потому что это так же самое, так игл нападение в Турции. Игл тоже нападал в Турции. Последняя бомба в Анкаре, если смотрел мое видео. И говорит тема Турции, президент Турции, Ресеп Эрдоган, посмотри, уголовное рассмотрение это растение, и задай конкретный вопрос. Спасибо.